Самая главная проблема больших городов ⁇ это то, что у вас может пропасть электричество. То есть на самом деле вы очень сильно зависите именно от электроэнергии. Даже в западноукраинских городах, где э, не только крышные котельные, а индивидуальное отопление от газовых котов, вот, как у меня, например, то есть не, не у всех, э, не все догадались купить э, маленькие аккумуляторы для того, чтобы в момент потери света... Э, чтобы этот аккумулятор э, зажигал вам газ автоматически, да, то есть на пьезоэлемент подавал. И маленький там стоит э, двигатель, который э, разгоняет э, воду. Он очень ма маленький, у него очень маленькое потребление. Достаточно мопедного аккумулятора вот этого гелева, для того, чтобы поддержать ваше ваше тепло в вашем доме. То есть э, и вот этот аккумулятор надо просто-напросто купить чтобы он у вас был. Его можно просто зарядить, от, спокойно зарядить от сети, пусть он его себе вставляет. Я не говорю там про дорогие бэкапы, которые автоматически включаются, выключаются. Ну, поверьте, у вас найдутся умные соседи, как вот показала пример Бучи, Ирпеня и так далее. У соседей были и дизельные электростанции, там, на, грубо говоря, на 20 домов есть готовился сосед или моряк, или этот на случай ядерной войны, который этот дизельный генератор покупал. И их потом вымели, кстати, и еще больше стало бы, насытились ими. Вы подзарядите потом свой маленький аккумулятор. Но подумайте о том, что вы будете делать, когда у вас газ будет, а не будет электрики. Вот, вот это главный момент. Потому что один из самых, и тут я согласен там, с многими критиками меня там любимого, которые говорят о том, что если будет дорогой газ, то наши купят электронагреватели и спалят там всю проводку в домах там, и так далее. Ну, спалить ее не так уж просто, но все равно кто-то может, может это сделать. И это только увеличивает риск того, что вы останетесь без света. То есть, а, такой потрясающий, я тебе свой опыт скажу личный. Вот у меня на даче в прошлом году постоянно пропадал свет. Вот. Я думал, как бы себе сделать там солнечную электростанцию, ветряную электростанцию поставить, дорого, думал об этом много. А потом мне друг говорит, слушай, а, ты, а зачем оно тебе все надо? То есть большинство чем ты занимаешься? Я говорю, ну, связь, связь с миром, позвонить, там, ну и, пожалуй, и все. Он говорит, если у тебя 2-3 дня, тебе достаточно просто купить большие эти пауэрбанки. Я купил себе два таких серьезных пауэрбанка, которые, как оказалось, могут всю мою семью обеспечивать электроэнергией в течение недели. То есть, если их зарядить, они заряжаются просто по, по сутку, сутки. Заряжаются. Это, это какая, какая емкость и сколько они стоят? Они, я в прошлом году их купил по 650 гривен, 20 тысяч миллиампер. Оказалось, что у них по 12 тысяч миллиампер, если померить. Вот. То есть, ну, вот таких два пауэрбанка, они, э, получается, неделю, ну, пять дней точно семью из четырех человек обеспечивают э, мобильными телефонами, гаджетами там э, полностью. Вот у нас на даче пропадал свет, мы все дружненько. Так это знаешь, в каком режиме обеспечивают? Это же дети постоянно в, в этих, э, в игрушках и там... Э, а я в Ютубе, то есть мы это все смотрим, делимся и это. То есть вот такие вот маленькие пауэрбанки, ну, должны быть обязательно куплены. Если у вас есть котел, который крутит, ну, который там, нет для того, чтобы работать, это маленький гелевый аккумулятор нужно купить. Он вам потом пригодится в любом случае, послушайте. Они потом пригождаются. Оказывается о том, что лучше там систему делать, там инвертора, выпрямителя и такого аккумулятора использовать даже в повседневной жизни. То есть вы просто как бы откладывали, может, эту покупку на потом, то есть ну, теперь она вам будет нужна. Он вам, он вам пригодится, очень хорошо они работают, например, с небольшими солнечными панелями, чтобы после войны сделать хорошие красивые светильнички у себя на даче, например, да, там или на балконе сделать гирлянду какую-нибудь зимнюю. То есть пригодится, не так уж это будет и дорого в те, в те времена, когда будет мирная жизнь. Но сейчас она будет вам жизненно необходима для того, чтобы поддержать вашу тепло. Посмотрите дальше по поводу по, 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 больших по, городов. Подожди, подожди, да? тут еще важный вопрос э, о, бытовой такой. Вместо аккумулятора для насоса стоит делать отопление на самотеке. Кстати, ты это все говоришь, я просто думаю, <laughs> потому что у меня тоже эта проблема будет. Насос работает для отопления, как бы я вот тоже думаю, что поставить. У меня есть генератор я, там, да. Наверное, вот у меня одна из проблем, что я что-то очень быстро поговариваю. Да, то есть я сказал, что если у вас э, непростые одноконтурные э, или непростые двухконтурные котлы, когда я это говорил, я подразумевал, что мы имеем простой контур с, э, с расширительным баком, по которым самотеком э, за счет разницы э, массы теплой и холодной воды проходит обмен. Вот если у вас не такие котлы, то вам однозначно нужно будет купить хотя бы гелевый аккумулятор для того, чтобы, э, для того, чтобы это делать. Почему я говорю сейчас про свинцовые и гелевые аккумуляторы? У них очень короткий срок жизни, к сожалению, то есть они реально работают ну, год-два. Если ты делаешь солнечную электростанцию, то нужно литиевые. В итоге вы купите в итоге литиевые аккумуляторы, может быть, старые, вот, бэушные. Вот. Но сейчас вам для того, чтобы себя поддержать, вот такие аккумуляторы нужно будет купить. Они 12-вольтовые, вот эти вот в котлах тоже 12-вольтовые обычные системы идут. Они потом очень удобные. Вот увидите, у нас Украина, если меня послушается, через год, через два у нас все будет в гирляндах, потому что будет вот эти аккумуляторы вы будете использовать, уже выбрасывать, поменять уже все на литиевое, или тесту в каждой у нас дворе будут и будет подключаться к нашей энергосистеме. внутри То есть, а сейчас они вам понадобятся. То есть первое, с чего я начал, это с маленьких аккумуляторов и маленьких пауэрбанков для того, чтобы экономить тепло, меньше бегать и так далее, смотреть новости по Ютубу, если вам необходимо, а детям было во что, во что поиграться.